Вот так я пью водичку, ребята. Да. Вот так Ленечка водичку пьет. Ванной. Да, мой сладенький. Мама тут стирает, он водичку пьет. Да, моя крошечка. Пить захотел. Да, пить захотел. Ленечка так приходит и просит. Ага, мама тут стирку устроил. Ага, тазики. Да, пей, пей водичку. Пей. Пей водичку, пей. Ой, вкусненькая водичка какая, да? Ой, такая вкусная водичка, да? Вот такая вкусная водичка. Вот это что это такое? Ой, вкусная водичка. Да, привет, ребятки, привет, привет. Вкусная водичка. А вы как пьете водичку?